Очередное путешествие по нашей красивой, любимой родине. Боже мой, сколько красивых мест. Вот едешь, любуешься, и невозможно полюбоваться. Эти речки, это Урал. Это вот Урал сейчас проезжаю. Златоуст, Усть-Катав, Челябинск. Вот все здесь. Такое расположение домиков, такое прикольное, такое интересное. Один к одному, ощущение, что один к одному. Такие склоны крутые, и огороды, там разбитые грядочки у людей, все так чинно и благородно. Вообще, ну не передает так, конечно, телефон, и хотя поезд ехал так потихоньку, потихоньку, как будто бы разгонялся, наверное, в течение получаса, объезжал все, и вот прям усеяно, усыпано все домами. Думаешь, как люди там живут, как же они там передвигаются. Огромная такая площадь по этим сопкам, по горам. Ну как же это все красиво, вообще природа какая, вообще потрясающая. И везде жизнь идет, течет своим чередом. Мутновато маленько здесь получилось. Извиняюсь. Можно смотреть бесконечно на все это. Ой, Боже мой, как вот Господь нас радует, какую Он создает для нас красоту. Нам нельзя это все засорять и осквернять, надо поддерживать, чтобы вот так вот радовало глаз все окружающее нас. Еще зелень такая молодая. Туда ехала, только распускались деревья, а сейчас уже все распустилось. И такие разные цвета, и сирени там, и все на свете, и березки уже все стоят распущенные. Очень красиво. А реки какие. И Волгу проезжала. И еще мелкие разные речки. Очень красиво. Просто захотелось вам это тоже показать. Может быть, кто-то любит. Я, например, очень люблю ехать в поезде. Еще в хорошей компании, когда... А мне повезло, компания. Ехали мальчишки с института танкового. Спортсмены с соревнований, с победой ехали. Поэтому очень приятное было путешествие. 2 суток в общении молодых людей. И очень приятно, что есть такие неиспорченные, опять же, ребята у нас.